чистую футболку в дело, она уже в пятнах. Она, наверное, жирная вымывается. Ритуал соблюсти. Я так радію, чтобы она вот хвилька, м -м, она проходит. Тут сначала были такие мелкие хвильки. По-видимому, оно отрастает. И теперь вот так вот большая хвилька. Пора встрихтися и краситься. Но я еще хочу трошки потерпеть. Вот это самый лучший сок в Америке. Здравствуйте. Це була поздороваться. <смеш> пишу. Як Дікарка вискакує, це в Ютюбі. В Ютюбі пишуть, вони, наверное, ну, не звикші, це в ТікТок, ну, нормально, раз, раз відео. А в Ютюбі ще є люди, які здороваються. Здравствуйте, дорогие зрители», так говорять. І вони пишуть, що я вискакую, як хоби поздоровалася. Та я навіть якщо поздороваюсь, то все одно вас буду роздражати. Понимаете, вас изначально все раздражает. Ну, вернее, я раздражаю. Так, я пью томатный сок. Чего я все время ем? Бо мне треба, чтобы рот был чем-то занят, помимо разговора. О, солененький. Холодный просто. И тут не только помидоры, тут ну, со всяких разных. Ну, ну в основном томатный, больше процент томатного сока. чего ну, а там щеки какие овощи добавлены. А что я включила камеру? А, рассказать о своих успехах. Что, девочки, потрошки мои успехи. Потрохи, потрохи. Ну, вчера, допустим, мы два часа покатались. Он а она повис по таким хорошим для меня дорогам, что м -м, однополосное движение, ну, только в одну сторону, в другую. Нема две полосы по такому поездила. Вот мы живем в село, в том река село. И вот сама я по этому селу ездила, ездила с горки. Это, а потом мы выехали на четырехполосную дорогу. А я говорю, Сережа, тут четыре полосочки. Инструктор говорит, тут так много полосочек, я не знаю, что делать. Ну так, понял, что я в шутку. Ну, ну все равно трохи пересрала. И один раз на меня норал, потому что я на перекрестке Він Он говорит, нельзя на перекрестке стоять и думать. А я что стояла, думала? Потому что он говорит, поворачивай, а, мне... а я знаю, что меня повернуть на следующем повороте, мы уже ехала А до дому. А Миш, ты знаешь, у нас в наш комплекс ну, двое ворот. Долго объяснять. Просто... В одни заезжать нельзя, потому что мы к нашему дому не попадем. А вин поворачивает, думаешь, что я тут живу, а я поворачивать, а сама, а что нужно поворачивать туда? Мне туда не надо. И я начала межеваться на этом светофоре. Но вообще светофоров побаиваюсь, конечно, побаиваюсь светофоров. И вин на меня крикнул, я такой все нормально, Валентина, извини, <laughs> нормально все. Ну, просто я тебе должна объяснить, ты не должна перекресток, это такой, ну, горячая точка, ты понимаешь, что сейчас включится другой, ну, огонь светофора, и попрут это движение, ты будешь заграждать, ну, понятно, что там они объедут, но все равно, мало ли друг. Вот это, кто с ней объедет, и газаны на меня, понимаете, так будет. И я вот, он крикнув. крикнул, Шуточки, хиханьки, там шуточки хихенькие, какие-то там шутки выкидал, и я так расслабилась. А он потім крикнул, а я потом сралась, ой, серьезный инструктор. И я потом начала хорошо ехать, а он так и говорит: Ничего себе. Я ты очень хорошо едешь. И я прямо все, потом я довезла его до своего дома. Ну, мы катались, и едем до меня домой. Потом он присаживается, уезжает, и все. Він приїжджає до мене додому, в двір мене забирає, і тоді ми їдемо, значить, на оцей драйвінг. Боже, ти не сказала, та не сказала, що це. Це я хочу водити машину. І коротше, я його довезла сюди додому, ямки об'їжджаю, Він спасіба. Ямки вже об'їжджаю. Там, де от этот лежачий поліцейський, притормаживаю, вже я віжу стопи, а то. знак «Стоп». Да какие нахрен, я, я в дорогу в это вып на что мне эти знаки? Начала подружка зеркала заглядывать эти, а то я вообще зеркала не смотрела. Я просто ну, херачила вперед, вот такой сволочи вылупивший, понимаете? Ну, я надеюсь, что он же когда мне скажет, где там, ну, налево-направо, притормози. Ну, он был моим зеркалом, инструктор. А это уже я начала в зеркала посматривать, уже вижу, ага, машина в ряды перестраивалася. Ну, короче, уже так потрошки, потрошки. у меня есть уверенность. А то я как дурно гасала. Я просто не понимала, насколько это опасно. Вот только первый раз сказала. Страху не было, потому что я не понимала, насколько это опасно. А сейчас потрохи до меня доходы. Я уже аккуратничаю. Вот. Думаю две вещи расскажу. Ты помнишь хотела сказать. Короче, вот такую чашечку я купила, с такой с крышечкой, и она мне нравится, что она вот так закрывается. Шутка. Оно стоит 40 долларов, вообще курили, решу. Чего такой звук? создает Стэнли. А мне это начали... Я тоже спросила, говорю, чего она популярна. Потому что это удобно, это сохраняет воду. Я ж не... Так и другие термосы тоже сохраняют воду и тоже они удобные. А что именно Стэнли? Вот. Вот, вот это почему именно? Правильно тут кто кто-то написал, что... Это, знаете, такое бывает. Я вот, к лабубу сейчас... Ота та игрушка Лабубу, бешени гроші, бо дорого, бо воно щось там, як там, ну, создали какой-то маркетинговый ход. А, бо там вот машина згоріла, відео було, машина згоріла, чашка осталась. А Ви ж дійсно вірите, що це прям реальне відео? Що ви ну, не понимаєте, що це підстроєна. Що згоріла машина, а чашка Stanley, мов, стоїть в нутрі, і вот она так чуть-чуть обгорівше, і вот она не згоріла, і в ней вода холодна, чи щось таке. Ну, вы же понимаете, что это маркетинг вы Вы, ну, понял, видео специально снято. Вот так люди повелись и подумали, вот это термус, а другие за 10 долларов то хуйови. А вот сей 40 плюс такое видео сделать. И, он, и будет популярным. А еще это вот то с ручкой. Какая-то вот ручка удобная. Можно на ручку поменять. Термос. Стивен пришел на перебил. Иногда выходит со своей халабуды своего <laughs> кабинета. Ну тут две спальни, одна спальня маленькая. Ну он сделал с него как бы кабинет. И там иногда закрывается себе работает, Программист выходит. Так знаете. И он выходит воду набирать и, и иногда меня пугает. Что думают? Еще кто-то живет. <laughs> а что мы сегодня будем делать на вечер? Сейчас раз покажу. Куриная. Ну, это не грудка, а вот с бедрышек. Я сольку. Ой. Я туда просто сольку. Это сухий чеснок, паприка, чуть-чуть улейки. -чуть Сейчас. И все и на гриле, короче, пожарим и, и, просто кусочек курочки и салатик. И все, Такая будет еда. Помню, мы когда прилетели в Сиэтл, когда меня Стивен забрал, он спрашивает, а, короче, я вот уж потеряла документы. Оставила в самолете свои документы, прикиньте. Приехала в Америку, День, Перший день ми прилетіли в Нью-Йорк, я Нью-Йорк не бачила, ми були десь там на, на каких-то околицях, і зі Стівеном з Стівена Другом, що, пам'ятаєте, ми коли за нього заїжджали, теж показувала, що жена Філіппінка, ну, коротше, ми з ними зустрілися, такий короткий вечір, і все, і ми поїхали. гостиницу приночевали, а утром на самолет и в Сиэтл, штат Вашингтон, дуже красивый город. Ну и короче, вот этот перелет Нью-Йорк-Сиэтл. У Стивена этот митинг. Вин там, я не знаю, по часа два, наверное, мы И я была настолько уставша. У меня та сумочка всегда была применить с документами. Вот так она у меня. <как> вот так вот. И она мне уже так надоела, и я расслабилась, и сняла ее в самолете. И, на, дес, ну, короче, я в кармашек где-то я положила. И мы прилетели в Сиэтл, и я пришла. Блин, на Стивен буду пребывать. И пришла. И, во, и когда вот эта вся проверка, уже все прошли, чемоданы забирать, а я говорю, да мы надо документов. Ой, блядь, как вспомни, пиздец. Вы шо? В Америке без документов пролетила, блядь. Ой, стресс это вообще не передать. Я просто не могу передать мой стресс. Вот. И Стивен пешов там, да, этих людей, которые там, ну, в аэропорту. Я вообще хотела другие рассказать, ну ладно. Мене Стивен пребывает, блядь. И сказал, что, типа, май фиансе, я тогда была фиансе, невеста. Моя невеста, ну, наверное, забыла в вашем самолете документы. Пішов, то есть там, дивиться в той салон, перезванивая. Нема тут документов. Я сижу, плачу, вообще истерика начинается. И прошу Стивена, Стивен, попроси, пожалуйста, пускай вернутся и еще раз посмотрят. Я була уверена, що ну, я проаналізувала, що я заходила в самолет з документами. Я почала вминать, вминать, що я всюди... а вийшла з самолету вже без документів, без этой сумочки. Значить, ну вони ну, тільки в самолеті. Там денег немає, якби хтось вкрав, то викинув би ті документи. Вони теж нікому. Ну, Український паспорт кому не надо. Я не в том смысле, что, конечно, у нас, у нас крутые документы. Наши паспорта крутые, но в том же плане, ну действительно, ну зачем оно американскому вору, украинский паспорт, что он, даже наверное, его и прочитать не можешь. он вот так, не, не понимаешь, что паспорт, там паспорт. Ну короче, вы поняли, что я не, то имела в виду. И пишов, короче, сотрудник, не, не, это, они говорят, мы вам перезвоним, и что нам ждать? Мы переночували в этом Сиэтле, Вот я, що хотіла розказати. Ну, вже за документи, закончу за документи. И ну, приночевали, що утром, і шо. Мы ну, ну, даже и не потеряли, то що все уже. А если они найдут, то вони почтою пришлють. И так і получилось. Всередині дороги дзвонять, вони Стивну на мобилі, говорять: Ми знайшли сумочку з документами, куда ее прислать? И вони прислали. ну, В лас когда мы уже приехали, где-то там через недельку пришли мои документы. Прикиньте. прям они, прям сумочкой, еще яку сумку лишнюю положили, кто-то тоже в самолете забыл. Они тоже мне ее впихнули, яка старая сумка выкинула. Пустая. Через какие мы... пустая, блядь, буду перебивать, но я так и знала. И что я хотел рассказать. И когда вот мы приехали в Сиэтл, в Светл, я на нервах, заплакана, Вообще, прикиньте, девочки. Ну, представьте мое состояние. Прилетела в большую страну, в огромную, с мужчиной, с которым я... Не то, что еле знакома, но... Ну, вы понимаете, да, мы там где полгода только... Ну, все равно, ну, блядь. Ну, ну все может быть. Ну, сейчас он хороший, а вдруг сейчас раз маска поменяется, мужика я куда-то вообще... Ну, ну, короче, вы понимаете мой страх, да? Вот, и у меня такие нервы, и не особо получается наслаждаться первыми моментами ну, Америки, короче, взгляд. Но все равно я, я восхищалась. А Сиэтл настолько красивый штат, что это вообще пипец, это сказочное, конечно, это сказка. Ну, там люди не жить, живут, там живут люди, но не все там хотят жить, там суровая погода, там холодно. Ну, короче, Стивен спрашивает, Паля, что ты... Что ты хочешь поесть? Вот чтоб тебе, как мне тебе... Ой, у него, блядь, она не перебивать, она перебивает. Вы слышите, как он орёт? Чем он на микрофон, он ещё и просто. И что ты хочешь поесть? Я говорю, а я говорю, я хочу мясо. Я хочу вашего американского стейка. Я никогда не ела вот этот стейк. В кино показывают красное мясо, как будто бы оно сырое. Вы жрете сырое мясо, я хочу так и поесть. И он там загуглил, нашел какой-то, короче, стейкхаус. Вот. И вот это ж нам пожарили такий, вот такой лапать красного мяса. И что я запомнила, приходит официантка, вот она мне точно, вот как с вестернов, прожженная такой жарой и ветром лицо, такая, знаете, она старая, ну она не старая, не, она старая, она старая. И такая, знаете, гор, голос прокуренный, и такая ковбойка, ковбойка. Такая женщина, знаете, чуть-чуть легкого поведения, ковбойка. Такая через зубы это типа, тс -тс. ну, Заказ приймає, отак його кидає, небрежно. Делає вид такой. Ну, ну коротше, така типічна американка От з тих вестернів. Такі в мене спогади. Я що хотіла дівки другий розказати? Ну, все, не перебиває. Я розкажу потім другий раз.

Я не кликав її динамику. Давай. Ух, спасибо, спасибо.